Должны круто выпереться, что я и сделаю. С вами я, МС Дерз, и сейчас вам будет рэпчик. Да, дерзкий, это факт. В моей школе есть чувак, очень низкий, любит виски. Это значит, что не брат. А еще у нас беда, где училка война защищает, выставляет лучшим своего внучка. Он решил подставить нас, ненавидит целый класс. Но мы знаем, что не выйдет, правда Уильям на показ. А ведь я вам говорил, в этой школе не терпел. Хотя есть только один, он у бабушки любил. Лекса он себя кидал, дверь директора украл. Все на видео сказал, и никто не заставлял. Что он сделал, типа мейс, класс не любит, просто жесть. В общем, копы уже здесь, значит будем правду есть. Отдел по борьбе с коррупцией. Всем оставаться на своих местах. Короче, как вы уже все поняли, нас выперли со школы. Дима, расскажи. Меня якобы подставили за то, что я снял дверь у директора и баллончиком разукрасил ее же. Ну вы посмотрите на меня, какая дверь? Кстати, попрошу математичку с актового зала не выпускать. У меня в руках находится конверт, о котором раньше говорила Рашида Жавдатовна. Передали мне этот конверт, когда проходил педсовет. Рашида Жавдатовна уточнила, что его нужно использовать только в особых случаях. Как вы понимаете, особый случай настал, когда нас начали выпирать со школы. Но вы думаете, что мы настолько тупые, чтобы взять и все сразу раскрыть? Нет. Сейчас мы вам покажем видео, которое было на флешке у Рашиды Жавдатовны. Кстати, спасибо вам огромное за записочку и за доверие. Низкий поклон из всего класса. Максим Геннадьевич, вы же понимаете, что вы долго не просидите на этом месте. То есть вы хотите сказать, что это угрозы? Это не угроза, это предупреждение, что если вы сами не покинете этот пост, то мне придется применить такие махинации, после которых вас даже простым учителем никто не возьмет на работу. О, Софья Андреевна, то есть я так понимаю, это действительно угрозы. Понимаете, из-за 7 класса проблема всей школы. А справиться вы не можете. Поэтому давайте решим по-хорошему. Вы отчисляете тех учеников, которые мешают учиться другим, или я создаю такие проблемы, после которых усугубится ваше положение. А давайте вы мне не будете сейчас угрожать. Если у вас есть какие-то связи в министерстве, это не значит, что вы ими можете манипулировать. Или кто там ваш муж? Вот когда у вас начнутся проблемы из-за этого класса, я посмотрю на вас и на ваши действия. А пока всего хорошего. И что это было? Вы все сняли? Я-то сняла, но вы понимаете, что это прямые угрозы. Может, уволить В ее? прошлом году увольняли, но это и не помогло. А выход какой? Выход один. Дождаться нужного момента и использовать все против нее. Но одно видео нам ничего не даст. Нам надо больше доказательств. Может, кому-то из 7-го сказать? Давайте пока не будем никому ничего говорить. Может, это какой-то ее очередной заскок, как в начале этого года. И, может, у нее сносит крышу из-за ее внука. О, внук там тоже, знаете, не подарок. Думает, мы не видим, что он всех вокруг подставляет. Эту инфу мы начали прорабатывать пару дней назад. Прорабатывать так тихо, чтобы об этом никто не знал. Владиславу Павловичу низкий поклон, что подыграл нам во всем. И низкий поклон всем тем, кто знал, что происходит. А сейчас самое главное. Изюминка. Чувак, ну ты же понимаешь, что это уголовка? Да не ссы ты, они отлетают, и ты в нашем классе. Но именно поэтому я тебе и помогаю, потому что все меня в классе держат за крысу. Так я поэтому тебе и доверяю. Ладно, ты точно сможешь залить это видео где в Инстаграм? Ну конечно, скам-ссылку ему кину и получу всю инфу, что нужно и все дозы. Там еще Диана мне помочь должна кое в чем. Тема ходовая, маску надевай. Подождите, если про скам-ссылку не верите, то вот вам еще видос. Да никто тебя снимать не будет. Ладно, ребята, простите, я сделал все, что смог. Че ты, рыжее дерьмо? Думал ты, что я все-таки поведусь на твои провокации? Ладно, раскусил. Твоя взяла мой низкий поклон тебе. Ну конечно взяла. Я же не такой тупой, как весь ваш класс. Ссылку на скам Диме на телефон закинул просто. А дальше все пошло своим чередом. Дверь с машины директора, кстати, снять было проще простого. Вы даже не выкупаете, кто мне с этим помог. Такое корыто. Странно, что еще ездит. Ладно, всем пиз. Это что за фантастика сейчас идет? Баранчик, закрой рот. В смысле закрой рот? Они сейчас нас клонами здесь выставляют. Прикидывайся, коротышка, что ты не в теме. В твоих уст звучало, что ты вместе с Сережей хочешь Димона со школы выкинуть. Конечно, это у нас улик нет. Но зато есть много других. Диан, твой выбор. Я думаю, что и мне стоит сказать, раз все уже сказали свои слова. Да, яйца в ковра накидала я, не Дима. Но он грозился слить видос, где я с баллончиком разрисовываю картину в коридоре. Но это было сделано на эмоциях. И аквариум в школе разбила я, тоже на эмоциях. Я так понимаю, я вовремя, да? Отпечатки явно не Дмитрий. Факты все налицо.